Проставалов Паша, у нас в студии уже организатор акции на ривне Юлия Стасенко, а представники московской молодежной лиги Чубенко Андрей и Людмила. Доброго Доброго, ранку. Ранку. Доброго. Доброе Вы утро. Вы уже покинулись? <свеч> да. Свящёнки, <свеч> у вас тут прохолодный, да можно покинуться. <свеч> мы уже бодрые, потому что который день трудимся над нашей акцией, которую мы назвали на равне. Это mm -hmm. действительно очень важная акция, и она призывает сегодня наших жителей города Днепра обращать внимание на людей, которые на колясках, эм, адаптировать их к социальной жизни, к активной социальной жизни. Скажем так, наш основной посыл – не жалеть этих людей, а просто предоставить для них возможности такой же полноценной жизни, которой живут эм, обычные люди. И мне кажется, что для них это очень важно, потому как на сегодняшний день эти люди пока закрыты в четырех стенах, и они не имеют возможности иногда даже просто выйти на улицу. Но они полны желания, они они полны возможностей, они хотят делать что-то самостоятельно, они mm -hmm. хотят принимать активное участие в жизни города. И поэтому, скажем так, я с ребятами познакомилась пять лет назад, и я очень вдохновилась с ними и поняла, что э, нужно помогать, нужно просто поддерживать, mm -hmm. э, скажем так, нужно быть с ними наравне для того, чтобы они как-то могли творчески проявиться. И они это с удовольствием делают, вот у них есть... Городская молодежная лига, они объединили свои усилия, и они не только занимаются спортом, они посещают различные мероприятия, они также ведут активную, скажем так, и политическую жизнь, и они хотят сделать жизнь нашего города намного лучше. Я думаю, что ребята сейчас тоже вкратце расскажут о организации и чем она занимается. Да, просимо. Будь ласка, Андрій Людмила, розкажіть. да, да? Розкажіть, розкажіть про організацію. Цікаво наша організація вже давно состоїть председатель Олег Ткачов. У нас С он формами. сам инвалид, с тяжелой формой ДЦП, но он угу. умничка. Мы ему стараемся так помочь. Угу. В плане, там, если позвонить, у него с речью проблемы. А так, в принципе, он вообще справляется угу. очень хорошо. Мы ему помогаем, то есть очень редко так. А в основном то есть он старается вывести куда-то людей на людей, природу, куда-то в, в храм, в Петриковку так же самое бываем. Угу на выставках так же само в город на дне еще куда-то э, даже в пробегах вот э, не когда было в мае пробег mm -hmm. марафон, марафон да, да. на марафонах тоже участвуем да участвуем также сама в акциях которые проводятся совместно с другими инвалидными организациями которые у нас в городе существуют mm -hmm. сотрудничаем с ними и проходим самое главное это хотелось вот к чему у нас все это вот поменьше бордюров Mm -hmm. Щоб їх не було вообще в принципі было би замечательно. тому що даже вот погулять по набережной, то ми должны по дорозі їхати, искать, где можна заїхати. Оляску Я з вами по погоджуюся до Сістом, тому що навіть для мене бордюри це складно. Це для mm. машини добре, а для людини не <рит> ну, <рит> таке, для машини. Ось, До речі, з <рит> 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 приводу пересування по місту. З да? а, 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 чим зіткаєтеся? Ви Ось зараз, особливо взимку. Да. Чи е, як комунальники справляються зі снігом? Я думаю, що по снігу не дуже е, легко е, на колесах їздити. Да? Воно, <рит> як <рит> мінімум, <рит> слизько і Взим, важко. Кстати, на складці вчора виїхали на вулиці Города Дніпропетровська в місті Срібів. У нас было около 10 человек, ребят на колясках, и э, также вышли активисты. Мы э, привезли также пустые две коляски для mm -hmm. жителей города Днепропетровской. Они могли попробовать э, да. себя на месте наших ребят и почувствовать, как же это легко, тяжело mm -hmm. перемещаться на коляске. Э, желающих было, конечно, не очень много, потому что у людей есть еще такой некий психологический mm -hmm. барьер. барьер да, да. Примерить это на себя, это значит как бы накликать какую-то mm -hmm. беду но, собственно говоря, мы не для этого вышли на улицу города, мы вышли только ради того, чтобы обратить внимание на ту проблему, которая сегодня существует. Первое это не, скажем так, жизнеспособные пантусы. Они mm -hmm. вроде бы и есть, но пользоваться с ними абсолютно невозможно. Если мужчина еще может быть как-то заедет, то для дел это. Но да, ну, многим тяжело. мужчинам, которые на колясках, им также страшно спускаться по этим пантусам, потому что говорит, я спускаюсь спиной, чтобы не видеть того ужаса который перед глазами может быть когда я лечу на этой коляске нет. под уклоном 90 градусов это абсолютно неправильно это бордюры на которые порой очень тяжело заехать людям на колясках и вот заметьте мы не видим этих людей по городу дабы вот просто перемещающегося mm. по городу человека на коляске Дуже их, реку, их не нет справа. нам конечно кажется что у нас нет этой проблемы хотя инвалидов у нас достаточно много когда они приезжают на праздник это поверьте мне это 40 человек, которых я вижу, да, вот в этом году. Мы, кстати, организовываем второй этап нашей акции. Это большой масштабный праздник, который будет проходить 20 декабря в клубе Бартоломео. Это единственное заведение, которое может предоставить в таком количестве посадочные места. Мы будем собирать около 80 людей на колясках. Для них каждый год мы организовываем праздник. Это концерт, это угощение, это подарки, и для них это возможность пообщаться друг с другом. Для них это возможность просто выехать в город. Для многих, да, кто-то ведет активную жизнь, а кто-то просто находится дома. Но будет организовано перемещение, будет транспорт, все люди приедут, у всех будет возможность. И, знаете, я очень хочу, чтобы в этом году у нас была для них полноценная дискотека. И я объясню почему, потому что они также хотят танцевать, они умеют танцевать, они достаточно активны, и поэтому для них мы предусмотрели, кроме концерта еще и работу диджея, который mm -hmm. обеспечит дискотеку, такую же дискотеку, на которой танцуют и самые обычные mm -hmm. жители Днепра. Mm -hmm. Вот, и поэтому мне очень хочется сейчас обратиться ко всем людям, которые нас смотрят, ко всем небезразличным людям, потому как на сегодняшний день мы рады любой помощи. В первую очередь это финансовая поддержка нашего праздника. Мы хотим сделать достойное угощение для этих ребят, потому что они действительно этого достойны. А порой пенсия по инвалидности она не позволяет людям просто сходить в тот же ресторан и отметить корпоратив. Также сегодня мы приглашаем людей, которые могут подарить какие-то подарки ребятам к Новому году. Это могут быть и пряники, это могут быть хендмейд-сувениры. Пожалуйста, приходите, поздравляйте, общайтесь с ними. Просто давайте сегодня сломаем все стереотипы, восприятия этих людей. Они такие же, как мы, они с нами наравне. Они ничем не хуже, а может быть, даже порой лучше, чем мы. Давайте не будем смотреть на инвалидность этих людей, а воспринимать их как. Таких сердечних, добрих, радосних людей, з которыми можна общаться. давайте не будемо жалеть, а просто обезпечить в городі для них достойные условия і для переміщення, і для активної соціальної жизни. Запитання до вас: ми все таки ось повернемося до теми пересування по місту. А чи е помітна останнім часом, коли роблять ремонт? Доріг, те, що слава Богу, почалося, дуже приємно. Чи помітна тенденція до того, що бордюри все-таки почали робити в певних місцях біля світлофорів? Тобто, чи робиться щось зараз трошки більше, ніж раніше, можливо, для людей, які цього вимагають і потребують? Ділається ну, немного, і там, ділається, наскільки нам известно, там, де є інваліди, проживають. Улице Юрия Савченко mm -hmm. делали дорогу, то есть там живет активист Усков Саша. И он лично выезжал, именно чтобы для него именно mm -hmm. сделали и достановку под городской транспорт, то есть, чтобы можно было, и съезд. По, поэтому, то есть, очень делается это редко, то есть, в основном, не делается. Делается ну, бордюрчик и все. Лучше. Но делается немного лучше, конечно, с Борисом Филатом, нашим мэром, то есть, со временем потихоньку вроде мы, да, бы налаживается мы, да, это контакты, все. Контакты, все. А покажем. что потребно для того, чтобы всему определялось больше Да, что просто быть? нас надо. И мы же не знаем, когда что делается. Если мы только знаем, мы, конечно, сразу туда летим по возможности и mm требуем. -hmm что давайте делать. Но Лучше мне, сразу сделать хорошо, чем потом переделывать. Да, да, мне да, кажется, да, что нужно просто обращать внимание, потому что как-то вот много задач сейчас стоит перед руководителем города, перед руководством города и области. Я это понимаю прекрасно. Но а, если мы будем сидеть по своим Каждый квартирам и мы будем начинает. прятаться, да, то об этой проблеме никто не узнает. Угу. Она будет не актуальна, скажем так, да? Вот это вот понятие актуальности. И если мы выйдем на улицу города, если мы покажем, что что мы можем своими силами взять и что-то сделать, да, и улучшить город, город, и просто обратить внимание на эту проблему, тогда, скажем так, реакция у руководителя города будет mm -hmm. абсолютно другая. Потому что, знаете, как можно ходить, можно просить, можно плакаться, но при этом ничего самостоятельно mm -hmm. не делать. Мы сейчас настроены абсолютно по-другому, mm -hmm. мы готовы за что-то взяться, у нас есть инициатива, у ребят есть время, возможности, желание. они даже сами, и, да, и желания они сами хотят лоббировать эту проблему mm -hmm. и говорить о ней. Юлия, буквально до несколько слив на остановке еще раз про акцию на Ривне, отже, сколько часов она будет тривати и э, какие основные этапы, какие сейчас ожидают э, хлопчиков и девочек наших. Mm -hmm. Вот вчера 5 декабря у нас был первый этап акции, mm -hmm. мы вышли на улицу города вместе с ребятами и показали то, что мы на самом деле есть и какие даже у нас зимой. есть проблемы. да, И даже зимой мы можем выехать на улицу и ребята хотят Двигаться хотят, хотят ходить в кафе, в рестораны, mm -hmm. хотят Даже ходить на елку куда-то, вот просто в город, в кинотеатры. Погулять. Да, мы обратили внимание на то, что у нас нет низкополого транспорта. Mm -hmm. Мы об этом говорили, что они самостоятельно пока не могут никуда поехать, и просили э, и жителей города, и руководство обратить внимание на эту проблему. Следующий этап нашей акции – это то, как я уже говорила, 20 декабря у нас пройдет mm -hmm. большой концерт в клубе Бартоломео. Приедут наши Днепропетровские артисты приедут, артисты из Киева. Мы сделаем для ребят небольшой такой психологический тренинг мотивационный на 40 минут, в котором будет выступать известная психолог наша украинская, зовут ее Елена Рыхальская, она сама проявила такую инициативу и приедет к нам в гости. Вот сейчас в данный момент мы активно подключаем всех желающих присоединиться к нашей акции, и я есть во всех соцсетях и мои также э, там есть вы сможете позвонить вы можете написать вы можете также проявить какую-то инициативу mm -hmm. и третий этап акции тоже очень важный для нас э, буквально после того как закончатся новогодние праздники рождественские мы планируем написать обращение ко всем собственникам к руководителям города э, к людям которые руководят коммунальными предприятиями э, написать такое обращение в котором мы изложим технические требования пантусов mm -hmm. мы изложим какие-то требования, которые необходимы для этих ребят, чтобы организовать их жизнь активную, чтобы им было проще, чтобы им легче жилось и чтобы они могли посещать все эти коммунальные и социальные места. Мы напишем такую декламацию и будем раздавать ее всем собственникам, всем руководителям. Обязательно сделаем еще пресс-конференцию, на которой покажем, что же мы там написали. И я думаю, что именно это движение оно получит какой-то толчок. Mm -hmm. И я также планирую не оставлять теперь ребят уже на протяжении года, не только раз в год посвящать mm -hmm. свое время и собираться организовываться как-то. Мы уже будем это, эту работу вести систематически mm -hmm. и продолжать ее. Да, потому mm -hmm. что... Mm -hmm. Ми відчуваємо, що ну вот просто пока в этом є більшої потреби, мабуть, да? Да, і вальша потреба. Да, і поки в місті, скажем так, у нас практично нічого в этом смислі не організовано. Найголовніше об'єднатися навколо якоїсь певної проблеми і загальними зусиллями обов'язково у нас вийде домогтися якихось певних результатів. Дякуємо вам за цікаву дякую розмову. Настенька, ще, ще, ще раз представ наших дякую. гості. Будь ласка, так, друзі. Нагадую, що сьогодні в наші гості була організатор акції на рівні Юлія Стасенко та представник… Ники міської молодіжної ліги Чубенко Андрій та Людмила. Я дякую вам за гарну розмову і бажаю вам всього найкращого. Головне, не здаватися. Ну Спасибо. і до нових зустрічей. Це найголовніше так. на вулицях міста, як мінімум. Ой, Дякуємо так, так. дуже. Наразі ранковий коктейль продовжує.